Итак, стартуем со станции Тухля. Сегодня мы идем на гору Буковинки Задние. В трехдневный поход. Дальше собираемся оттуда идти на водопады Сукельские. Что ж, лето. Там мы были зимой. Было холодно, снег. Сейчас полноценное лето. Жарко. Больше 20 градусов уже. Вперед! И вот мы уже поворачиваем с села. И сейчас будем подниматься на гору Буковинки Задние. Где-то 3,5 километра до нее. Там практически всегда будет такая вот дорога. Лишь при вершине уже она будет переходить в тропинку. Вот у нас чебрец тут растет. Мы его будем собирать на чай. Он так классно пахнет. Такой, запах обалденный. Немного тут тучи набежали. Пару капель упало, но дождя пока что нету. Тут такая полянка с красивым видом. Елочки маленькие тут повырастали. Вот еще их много здесь. Такая целая полянка. Ну, а мы идем дальше вот по такой дороге на гору Буковинки Задние. Подходим мы уже к вершине Буковинки Задние. Осталось еще около 400 метров. И вот тут есть такая поляночка перед вершиной, откуда тоже открываются виды на Сколевские Бескиды. Поднялись мы уже на гору Буковинки Задние, 1128, откуда открывается вид на горы Кендрат, Кичера, хребетик такой, без названия. И вот эта лесистая гора Матагев, на которую мы дальше идем.
И еще отсюда открывается вид на гору Кудрявец. Вот торчит там такая с лысой вершиной. И от нее дальше гора Лопата лесистая и так далее. Дальше хребты и лес. И вот таки дождик нас нагнал. Мы тут на горе себе лежали, отдыхали, и пришла тучка, поливает. Вот тут сейчас так под деревом спрятались. Переждем его и пойдем дальше. Идем мы далее в сторону горы Матаги. Пока что капает дождик, но тут нам местами все равно вот такие вот пейзажи открываются. И вот мы находимся на горе Матаги. Она тут вся такая лесистая, заросшая. И сейчас мы как-то через заросли, не знаю, может не заросли, через траву, хотим перейти на гору Менчу. И там тропы нету, но мы так, чтобы не делать большой крюк, будем идти, так сказать, напрямик на нее. Дошли мы вот до такого столбика. Надо полагать, что это показывает либо вершину горы Матаги, ну и также это граница областей. А видео я только что снимала вот с этого лесочка, буквально тут 30 метров. Ну, а сейчас мы идем вот через вот такой папоротник. Может, будет бурелом, не знаю. Но мы будем идти четко вот по границе двух областей. Львовской и Ивано-Франковской. И хотим перейти на гору Менчу. Спускаемся мы с горы Матаги вот через папоротники. Тут такой уклончик хороший есть, правда на видео это не видно. Ну, где-то вот в таком направлении, тут тропы нету. Мы делаем ее сами. Смотрим по GPS, чтобы мы шли в нужном нам направлении только. И идем. Теперь вот такая трава у нас под ногами. Ну, под ней может быть и болото, могут быть впадинки. Так что нужно идти очень аккуратно. И тут что-то, какой-то намек на дорогу есть. Но дорога вся такая заросшая. В деревьях, в кустах. Мы пробираемся. Уверенно пробираемся. Спустились мы на седловину между горами Матагив и Менчу. Ну и сейчас будем уже мы подниматься на Менчу. Через заросли, бурелом. Посмотрим, как там дальше будет. Вот, пхаемся мы дальше через такие буреломы. Лес. Но тут уже ситуация такая получше, потому что вначале были елки густые. Нужно было через них пробраться. А сейчас уже просто такой лесок, не очень густой. Ну, просто лежат бревна, бурелом, листья. Сейчас мокро, так как дождь прошел. Вот, хоть солнце уже выглянуло, подсушивает, но вся растительность мокрая. И нас облизывает. Хорошо, что у нас есть дождевики, они нас спасают. Осталось нам преодолеть вот такой подъем, где-то километр. И мы уже выходим на гору Менчу. Там уже должна быть какая-то тропинка обозначена. Бурелома тут практически уже нету. Только так, кусты, папоротник, малина. Но стремительно наверх надо идти. Продолжаем подъем на Менчу. Нам еще порядка 700 метров до горы. И вот тут уже появились заросли черники перед нами.
И вот мы уже подходим сейчас к вершине. И тут такие нам барьеры, лопухи. Лопухи высокие такие, почти в целый рост. Пробираемся через них. И вот это наконец-то гора Менчил. Вот где-то здесь она находится. Тут такая поляночка с черникой. А вокруг лесок. И что-то сегодня очень много мух летает. Мошки. Там в лесу мы шли, они нас почти загрызали. А тут уже мухи. В общем, нелегкий сюда подход, если идти через заросли напрямик. Так что не советую идти через них. Лучше идите обходными путями. А напрямик это, конечно, полный трэш. Бурелом. Мокро. Заросли. Проваливаешься. Трава. И все-все. Это нужно преодолевать. Ветки. Очень хорошие преграды были по дороге нам встречались. Ну, а мы идем дальше. Там, где кемпинг. Нам где-то еще 4 километра до того места, где мы сегодня планируем быть. Проходим мы гору, называется Курытне. Она такая вся тут в лесах, заросли. И дальше у нас гора Толстый Верх. Тоже будет в лесах и зарослях. Ну, идем сейчас мы по хребту. Тропинка. Удобно, с комфортом. Можно идти довольно быстро. Высота плюс-минус одинаковая. Разница где-то 50 метров перепад. Так что можно даже разгоняться и идти быстрым ходом. Продолжаем наш путь. И вот лежит он через такие заросли лопухов. Тут есть тропинка, да, она через них проходит. Но лопухи высокие, мокрые. Так что штаны уже они пооблизывают. Подошли мы к горе Толстый Грунь. И под ним есть такой источник. Такая лужица, колобанька. Водичка понемножку течет. Мы идем дальше. Вот по такой дороге. Тропинке, дороге. Но тропинка все равно в разы лучше, чем идти через бурелом при ее отсутствии. Вышли мы уже вот на такую дорогу. В ту сторону есть места для палаток, показывает. А в эту сторону показывает источник. Место находится между горами Толстый Верх и Набывки. Сейчас мы будем исследовать, что там за источник воды, какие места для палаток, потому что мы планируем тут где-то ночевать. Спускаемся мы к источнику воды. Тут так красиво солнце засветило, осветило поляну, распогодилось, небо чистое под вечер. Сейчас будем смотреть, что это там за источник воды. И вот такой тут источник воды, такая ванночка, течет себе туда. И вот еще одна ванночка. Так что водичка в принципе есть. Конечно, не сильным потоком, но как-то набрать, даже помыться можно. И вот тут, на вот такой поляночке, недалеко от источника воды, где-то 150 метров, мы обосновались. Вот наш лагерь. Можно сказать, возле лопухов. В лопухах, правда, пришлось нам прорубывать дорогу, чтобы сюда дойти. Вот наша прорубленная дорога в лопухах. А так все тут было заросшее. Ну и отсюда мы завтра уже стартуем на Сукельские водопады. Утро нашего второго дня. Погодка класс, солнечно. Туч почти нету.
сегодня мы пойдем на водопады. Разведаем, как они, что они собой представляют, где находятся, есть ли в них подходы и так далее. А тут есть такая поляночка над местом, где мы ночевали. Чуть-чуть выше подняться. Такая довольно уютная. Ровненько, есть место для костра, деревья. Но единственное, что тут ветер подувает. Ну и тут еще дальше есть тоже полянка с черникой. Тут тоже, в принципе, можно места найти для ночевки. Вот еще там наверху такое тоже плато есть. Там, наверное, тоже есть полянки. А вот тут наверху такие виды уже открываются. Горы видно. Бескиды сколевские. И дорога идет этим хребтом, надо полагать. Но тут уже может ветерок гулять. А вот это места, где мы шли, вот рядом, напротив нас, гора Матагев. Потом после нее мы переходили на Менчу. Там нету тропы, там бурелом. И дальше Корытне, Толстый Верх. И дошли уже сюда. А сейчас мы уже спускаемся отсюда на водопады. А сзади нас находится гора Набывки. Так что мы находимся между горами Толстый Верх и Набывки. Тут дальше по маршруту, недалеко от той полянки, есть какая-то могила, не знаем кому, потому что ничего не написано. Вот тут такое нам окошко открылось у нас по дороге. Ну, а мы дальше спускаемся. Скоро будем возле одного из водопадов Сукельских. Решили мы пойти напрямик к водопаду, чтобы там не обходить долгие петли через лес. Тут где-то полкилометра до него. Ну, тут по сравнению со вчера, то тут очень удобно идти. Такого жесткого бурелома нету. Так только лишь ветки под ногами. Сухо. Вот, мы спускаемся к водопаду Сукель-Набывковский. Через лесок. По дороге к Сукельским водопадам. Вот тут есть такой источник воды. Мы перебрались через лес. И вот вышли на такую дорогу. Нам еще где-то 250 метров до водопада. Ну, наверное, мы тоже будем спускаться напрямую вниз через лес. Вот туда. Спускаемся тут мы лесом. Тут даже намек на какую-то тропинку мы нашли. Вот так вот. Вниз-вниз. Метров 250. Спустились мы на водопад Сукель-Набывківський. Тут последний участок такой был довольно крутой. Так что мы лезли уже без рюкзаков, просто вниз. И вот сам водопад. Офигенный, такой
широкие, такими каскадами. Класс! Красота просто! Ах. И дальше вон такой в речку идет. Там внизу по течению есть еще водопады. Мы на них тоже будем сегодня. Вот тут сбоку еще один такой маленький водопадик есть. Струится. Мы медведей не оставили, мы их тоже взяли с собой. Вот таким браслетом. Вокруг руки. Все на месте. Так, все будут. Двигаемся мы дальше лесом. Идем к следующему водопаду. Тут такой обрывчик. И там каньон, внизу течет река, от которой периодически образовываются эти Сукельские водопады. И сейчас мы идем к водопаду Хащеватый. Там два водопадика. Вот тут такая конструкция нам встретилась по дороге. Может, хижинка на две лежанки. Тут вход. Полиэтиленом она была накрыта. Или же, может, это банька. Там камень лежит. Может, его раскочегаривали. И парились. До воды тут недалеко. Вот там в яру есть водичка. А мы идем дальше лесом. Вот, тут местами такие яры встречаются, которые нужно перейти. Спуститься вниз, тут довольно-таки круто, и потом подняться наверх. Ну, вот что значит идти через лес напрямик без тропы. Может быть, что угодно у тебя на пути встретится. Спуск в яр. Вышли мы из леса на такое поле. И нам еще остается спуститься на Хащеватые водопады. Там еще тоже будет немножко леса. И дальше должны быть водопады. Какие там будут подходы, мы еще не знаем. И вот мы дошли до водопада Хащеватый. Вот он такой невысокий. И вот там что-то еще, но это не водопад, а просто речка. И он в такую вот ванну впадает. Вот и дождь нас настал. Целый день не было, а под вечер все-таки вот полило. Не очень хорошо, конечно, тут трава. Мы тут хотим ставить палатку, вот уже начали это делать. И будет теперь мокро. Вот. А палатку мы собираемся ставить возле самого водопада. Вот он там в яру находится. Так что воды у нас сегодня будет вдосталь просто. Ну ничего, мы надеемся, что дождик сейчас закончится, чтобы сильно оно не подмочило. И будем продолжать строить наш дом. Переждали мы дождь. Правда, небо затянуло. И вот поставили мы уже палатку. Как раз недалеко от речки. Возле Хащеватого водопада.
Утро нашего второго дня. Вот мы на этой поляночке. Вчера так нас подмочило вечером. Тут очень влажно, роса. Что ж, сегодня мы идем дальше к остальным водопадам. Еще где-то должно быть 8-10. Ну, не знаю, сколько мы посетим. Постараемся как можно больше посмотреть, разведать. Покидаем мы место нашей ночевки. Вот тут полянка такая наша вытоптанная. Тут так хорошо, тихо. Водичка рядом. О, правда, вот даже люди пришли. Вот, идем к следующим Сукельским водопадам. Вот еще один вроде как водопад, не водопад или просто порог. Мы тут по дороге на поляну Чебреца попали. Вот. Классно пахнет. Нащипали его. Будет на чай. Вот. Зашли мы в село Сукель. Там за этими ходками речка течет. И на этой речке есть водопады. Сейчас мы еще зайдем на несколько из них. Еще один водопад. Сукельский верхний. Еще один водопад. Сукельплайский. Вот тут такой в каньончике выливается. Класс. Будем спуститься еще к одному водопаду. Сукельплайский верхний. Находится над Сукельплайским, но к нему нужно было обойти и подняться выше. Потому что по течению мы бы не смогли добраться. Идем вот таким полем, будем сейчас его искать. Еще один водопад. Сукельплайский верхний. Вот в такой расщелине течет. Как будто бы сама вода эту расщелину сделала. И тут еще один водопад. Сукельский нижний. Еще сама информация тут есть про водопады. Где они размещены, сколько их есть. И мы почти на всех были, кроме Дикой Бабы. Туда отдельно на нее заход. Может быть, как-то еще попадем на этот водопад. А тут уже не Сукельский водопад, а водопады за селом Казаковка. И этот водопад называется Козачьи слезы. Вот так вот он выглядит. И еще последний водопад уже на сегодня. Называется Казаковский. Хотя он очень-очень какой-то маленький. Можно сказать, пороги, а не водопад. Но на карте обозначен как водопад. Вот такое.
наш поход уже закончился на сегодня. Прошли мы часть Колевских Бескидов, посетили около 8 водопадов. Вот, погодка была разная, было и тепло, и солнечно, дождик поливал. Ну, в общем-то, было хорошо. Что ж, до новых встреч, до новых покорений гор.